Доброго времени суток, друзья! Очередное выгодное предложение, 2 ножа по супер цене. Первый нож у нас складной, из стали D2, G10 на рукояти, линейная система замка, имеется клипса для ношения на одежде. И второй нож у нас разделочный, из стали 440, АБС пластик на рукояти, имеется темлячное отверстие. К этому ножу у нас нейлоновые ножны идут в комплекте. Проверим заточку ножей. И на складном ноже. Заточки бритвенные. Приобретайте 2 ножа по супер цене.